Сидят на кухне две подруги, пьют кофе. Рядом спит огромный бульдог и храпит. Я где-то слышала, чтобы избавиться от храпа, нужно повязать красную ленточку, но ты поняла куда? Сейчас попробую. Принесла ленточку, привязала, точно не храпит. Вечером пришел пьяный в хлам муж, завалился на диван и тоже храпит. Жена ему сделала бантик, помогло. Утром муж идет в туалет. Через 2 минуты выходит явно в шоке и видит у собаки точно такой бантик. Не помню, Тузик, где мы вчера были, но явно взяли призовые места.